Евангелие от Марка, 5 глава. Я считаю с 35 по 42 стихи. 35 по 42 стихи. И Библия говорит, когда он еще говорил это, приходят от начальника синагоги и говорят, дочь твоя умерла, что еще утруждаешь учителя? Но Иисус, услышав эти слова, тотчас говорит начальнику синагогу, не бойся, только веруй. 37 стих. И не позволил никому следовать за собою, кроме Петра, Иакова и Иоанна, брата Иакова. 38 стих. Приходит в дом начальника синагоги и видит смятение, и плачущий, и вопиющий громко, и вошедший говорит им, что смущаетесь и плачете? Девица не умерла, но спит. И смеялись над ним, но он выслав всех, берет с собой отца и мать девицы, и бывший с ним, и входит туда, где девица лежала. И взяв девицу за руку, говорит ей, Толифа куми, что значит, девица, тебе говорю, стань. И девица тотчас встала, и начала ходить, ибо было лет 12. Видевшие пришли в великое изумление. Аллилуйя! Сегодня я проповедую на теме веруй и только веруй. Дорогие мои, все возможно верующему. Веруй и только веруй. Если есть одна задача, или любая задача, которая есть для верующих, это одна задача. Задача верить Богу. Нету никакой трудности, чтобы верить. Иногда мы думаем, что верить это такое большое дело. Это такое большое, такое сложная вещь делать. Нет, верить Богу не тяжело. Просто бороться и перебороть твое сомнение. Перебороть твое мнение, перебороть твое умственные заключения. Просто подумай и говори, что нет, все равно я лучше буду верить, что будет, пускай будет, но я буду верить. Верить Богу не тяжело, верить Богу ничего не стоит. Просто говори, я буду верить, и я буду верить, пускай будет, что будет. Я не умру от язвы желудка, Бог меня исцелит, пускай что будет. Я не умру, Бог меня исцелит, и Он исцелит тебя. Я уже так верю долго, Бог задерживается, потому что Бог хочет убедиться в твоей вере, на самом деле, ли ты веришь или нет. До конца ли ты веришь или нет. Или ты просто веришь на словах. Аминь. Верить Богу это самое простое дело на свете. Просто верить, что Бог не лжец, и что Дух Святой не обманщик, и что Иисус Христос не придурок. Просто верить, что все то, что они говорят в своем слове, что они это говорили не для шутки. Что то, что Троица говорит в своем слове, что это абсолютно верно и правильно. Что все то, что он говорит, он способен это исполнить. Аминь. Сегодня я хочу говорить о том, чтобы верить, только верить. Все то, что вам надо, только верить. Только веруй. Все возможно верующему. Только веруй сегодня. В твоей ситуации, насколько бы сложно она не была, дорогие мои, если ты верующий в Иисуса Христа, не бросай никогда, только веруй. Все возможно верующему. Только веруй. Только веруй. Когда ситуация ухудшается, даже после того, как ты молишься больше, когда ситуация ухудшается, когда ты пришел к Богу как раз, только веруй. Когда ты молишься, и ничего не происходит, только веруй. Когда все тебя гоняют, и тебя не понимают, и говорят, ты что, с ума сошел, только веруй. Когда ты думаешь, что я уже больше не могу, мое тело меня беспокоит, мое здоровье меня беспокоит, мое состояние меня смущает, ты имеешь только одно дело, только верить.
Сегодня я говорю о том, чтобы вы верили во все обстоятельства, с какими бы ни были противостоящие движения дьявола, только веруй. Верь. Что тот, кто обещал, верен, исполнит обещанное. Я вам скажу что-то. Здесь была такая ситуация. Начальник синагога, он сам верующий. Он сам начальник синагога. Он религиозный человек. И, дорогие мои, у него была тяжелая ситуация. Потому что начальники синагоги, они знали все работающие в синагоге. И его дочка болела. Это значит, если никто не нашел выход, если начальник синагоги не нашел выход, значит, никто больше не найдет выход. Потому что он работает в синагоге. Он мог подходить ко всем священнослужителям. Наверное, он уже подходил ко всем. И для них все безнадежно. Все священники сказали, невозможно. И поэтому кто-то его направил к Иисусу. Иисус, ты уже последняя надежда. Как вы? Многие из вас уже пробовали всякие больницы, всякие врачи, всякие лекарства. Ничего не работает. Вы уже пробовали всякие варианты. То был у вас в мафии, то был у вас в спортивном клубе, то был у вас в торговле, то был в бизнесе, то был на рынке, то был там. То жил с мужчинами, то жил с женщинами, то ездил, то делал. Но ничего вас не удовлетворило. Моя проблема не решается. И потом кто-то привел тебя, кто-то посоветовал тебе и помог тебе прийти к Богу. И ты пришел к Богу. Как это человек? Но послушайте, что-то случилось здесь. Почему вы должны верить? И только верить. Только верить. Этот человек пришел к Иисусу, чтобы получить решение на его проблему. Чтобы Иисус мог исцелить его дочку. Но, когда он пришел к Иисусу, слушайте что-нибудь, положение, состояние дочери ухудшилось. Вы слушаете меня? Раньше она была больна, но когда он начал молиться Иисусу, она умерла, уже все. Надежда потеряна, уже больше некуда. Но человек умер, что же уже поделаешь, что же живо, уже все. Бросать руки наверх и все, сдаться. Многие из вас обвиняете Бога, что когда я был мирущим, я была лучше. Представляете, сколько этот человек, эта дочка была больна. Она была больна, может быть, год, может быть 2, может быть 3, может быть 5, но не умерла. Но не поправилась, но понятно, но она не умерла. Лучше больной ребенок, чем мертвый ребенок. Но как только что она пришла к Иисусу, она уже очень много хорошего слышала об Иисусе. Но она приходит, и тут хуже происходит. Там хуже происходит у Иисуса. Говорили, что Иисус мог что-то делать. А я прихожу, тебе все стало плохо. В этом положении только веруй. Многие из вас, вы пришли в церковь, так все стало хуже для вас. Значит, что-то ждет вас. Аллилуйя. Если ты приходишь к Богу, все становится хуже и хуже, говори аллилуйя. Я только буду верить. Только веруй Иисусу. Умер. Надежда потеряна. Может быть, как раз ты находишься в таком состоянии. Надежда потеряна. Состояние потери надежды. Состояние все, стоп. Точку поставлено. И ты думаешь, что все? Дорогие мои, если ты с Богом, никогда не думаешь, что надежда потеряна. Когда ты с Богом, пока ты держишься за Ним, всегда есть надежда. Всегда Бог способен делать такое невозможное. Поэтому мы служим чудодейственному Богу. Аминь. И давайте посмотрим эту ситуацию, как она была. 35 стих. Когда он еще говорил это, приходят от начальника синагоги и говорят, дочь твоя умерла.
что еще утруждаешь учителя, что на это надежды. Если ты молишься за своего мужа или члена своей семьи, он еще больше пьет, еще хуже и хуже становится. И люди, и твоя плоть тебя говорит, уже все бесполезно. Я не буду даже больше вспоминать об этом, уже все. Только верю. Эти люди принесли эту весть Иисусу, этому начальнику синагогу. Твоя дочь умерла. Что еще утверждаешь, учителя? 36 стих. Но Иисус, услышав эти слова, тотчас говорит начальнику синагогу: не бойся, только веруй. Посмотрите, пожалуйста, на динамику развития событий. Иисус был там, он слышал, когда принесли этому человеку плохую новость, плохую весть. И Иисус знал, что сообщение о смерти – это, рассчитывающее на сообщение. Это сообщение подавляющее. Это сообщение, которое не приносит никакого ободрения. Плоти. И Иисус слышал, что этот человек услышал плохую весть. И Иисус сразу же дал контр. Когда я изучал журналистику в университете, мы изучали такой предмет: пропаганда и контрпропаганда. Пропаганда и контрпропаганда. То есть, как противодействовать. И что Иисус делает? Слушайте меня, пожалуйста, внимательно. Когда Иисус знал, что этот человек получил известие плохое, Иисус дал свое известие. Свое слово. Какое это слово? Не бойся, только веруй. Почему не бойся? Потому что страх разрушит твою веру. Страх породит у тебя сомнение. Страх – это то, что станет на дороге твоего чуда. Иисус знал, что он в состоянии воскресить этого человека из мертвых. Но если бы этот человек боялся и усомнился, Иисусу бы это не было возможно. Вы слушаете меня? Хотя он мог практически это делать. Но боязнь или страх и сомнение этой женщины, она бы помешала чудо. Видите, какой бы у тебя ни была сложная ситуация, какой бы у тебя ни была проблема, Бог способен его разрешать. Но, когда ты начинаешь допускать сомнения и страх при этом обстоятельстве, это страх твой, и это твое сомнение просто стоит как груз на пути, как препятствие на пути твоего чуда. Ты сам препятствуешь и строишь ограду. Преграду, ты ставишь преграду своему чуду. То есть, слушайте здесь внимательно, очень важно. Эти люди, обстоятельства были против этого человека. Дочка умерла, все плохо. И люди, которые окружают его, говорят ему, что уже брось все. Брось Бога, он тебя не помогает. Если даже тебя становится хуже 10 раз. Твое решение не бросить Бога. Брось Бога, не утруждай Бога. Не беспокой учителя. Даже если Бог тебя ничего не делает. Даже если Бог, ты только ты начал ходить в церковь. Даже если ты уже ходишь 10 лет в церковь, и ты ни одно чудо не получил от Бога, это не причина, это не предлог, чтобы бросить Бога. Потому что самое главное то, что Бог может тебе дать, не это чудо, даже которое ты просишь. Самое главное то, что Бог тебе даст, это еще далеко. Жизнь вечную.
Тогда твои глаза откроются. Ты поймешь, что все, самое большое чудеса, которые он тебя делал здесь, это вещи в основной истории. Поэтому ни за что на свете, ни за никакого разочарования, тебе не стоит слушаться до подсказкам дьявола, или миряне, или неверующих, бросить и оставить Бога. И Иисус услышал это все. Что ему говорят, брось учителя, брось Иисуса, оставь его покой. И Иисус боялся, что, не дай Бог, чтобы этот человек убоялся. Но Иисус переживал, что не дай Бог, чтобы он... И тут же Иисус говорит ответ. Он говорит, хорошо, эти люди уже говорили про них, вот, чтобы, не дай Бог, чтобы он переживал, чтобы он усомнился. Иисус говорит, нет, не слушай им! Слушай сюда, не бойся! Только верь! Твоей ситуации, твоем обстоятельстве лучше верить до могилы, чем усомниться. Даже если ты умираешь, даже если твое дыхание тебя покидает, продолжай верить. Продолжай верить Богу. Потому что как только что ты начнешь бояться, а тебя Бог может это делать. А тебя Бог хочет этого делать. А тебя Бог уже посылает тебе ответ. Но твой страх стало преградой. Твое сомнение стало препятствием. Аминь. Так что бы это ни было в жизни, как бы плохо не было, как бы разочаровывающе не было, не бойся, не бойся. Прими твердое решение. Одно то, что я не буду делать, это бояться. Потому что когда ты уже боишься, тогда уже не дьявол тебя делает, тогда ты уже сам себя делает. Плохо. Вот одно то, что я не буду делать, это бояться. Не буду бояться и не буду сомневаться, что Бог хочет это мне дать. Аминь. Так, читайте дальше. 35-36 стих. 36 стих. Не бойся, только веруй. И 37 стих. И не позволил никому следовать за ним. Иисус пошел и говорит, и не позволил никому следовать за собою, кроме Петра, Иакова и Иоанна, брата Иакова. Что происходит тут? Дело в том, что Иисус пошел куда? К этой девушке, которая умерла. Правда? Он хотел помолиться за исцеление. И что Иисус делал? Была толпа же. Только что эта женщина с кровью, с кровотечением исцелилась. И много людей было там. И знаете, что Иисус делал? Иногда Иисус может быть строгим, дорогие мои. Поэтому если ты такой, который ты хочешь, чтобы пастор тогда был ласковый, такой нежный, ласковый, приятно. Это неправда! Это мешает. Допустим, сестра свидетельствовала, да? Вы некоторые из вас, вы еще не знаете, как двигаться под помазанием. Было нежное помазание в начале прославления, в начале служения. И стихи, все было хорошо. И сестра говорила, она нарушила все, она перебила и уничтожила все помазание, которое было в начале служения. Потому что она слишком много говорила. И в это время человек, который должен быть микрофон стоит, он туда стоит как солдат. Как будто он охраняет ее. Надо, чтобы направить. Чувствовать, когда человек переходит и мешает по помазанию и так далее, и направить конкретно, и взять микрофон и так далее. Вы знаете? И поэтому есть духовные лидеры в церкви. Лидер должен знать, что Дух сейчас делает. И дать направление конкретно. Вы слушаете меня? И Иисус, эти люди, они не хотели мешать Иисусу. Они его аплодировали, что женщина с кровокрещенной, течение только что исцелилась. Вот Иисус, царь, Господь, слушай. Они славили его в это время. Они прославляли его. Они сказали, о, Иисус, мы верим, что ты Сын Божий сейчас. Он говорит, стоп. Все вы, идите отсюда. Идите домой. Петр,
Иоанн, Яков. Или то самое. Остальные, я не хочу вас видеть. Если это вы могли бы обидеться. Как Иисус мог такой голос, слишком строгий? Добро пожаловать в младенство. Младенец, и папа не берет на работу. А что ты пойдешь делать на работу? На станке работать? В твоем двухгодике. И поэтому Иисус знал, что дело правильное время. И ты должен быть тоже зрелым духовно. Аминь. И почему Иисус запретил другим идти с собой? Библия это говорит здесь. Что Он запретил им следовать за Ним. И только эти трех человек. И что Он делает? Потому что Он хочет окружать себе. Он знает, что это серьезное дело. Запомните то, что Он только что сказал. Что только вера. Не бойся, только вера. Иисусу необходимо было люди, которые только верили. Потому что их сомнение, их неверие может только помешать Его веру. Иисус, ему надо сейчас поддержку веры. Люди, которые имеют эту веру. И Он выбрал эти людей. Но Он не начал давать объяснение. Это кто-то из вас вы сказали, но Иисус, тебе надо было это объяснить. Мы обидимся. Надо было объяснить. Я не буду объяснить тебе каждый деталь. У меня нет времени для этого. Сам подумаешь или читай Библию. Или спроси концов Духа Святого. Если я буду давать тебе всякое объяснение, я буду тратить на тебя годы, понимаешь? И это не помогаешь тебе, это тебя не поднимает, а только тебя унижает. Необходимость, нужда – это атмосфера для рождения. Это, необходимость – это атмосфера или это отец, или это мать создания, рождения, творения. Необходимость – это от мать творения. Когда есть необходимость, когда нужда есть, ты начинаешь искать решение. Ты начинаешь творить. Поэтому, когда ты что-то не понимаешь, начни творить в духовном мире. Начни спрашивать у Бога, Он начинает тебе давать. Аминь. И Иисус не дает объяснения. Так что, если Иисус не дает такие мелющие объяснения, не ожидай это от пастора всякое время. Спроси у Духа Святого, а то ты не научишься никогда слушать Его голос. Короче, Он взял этих людей, потому что Он знает, что у остальных вера еще недостаточно крепка. Он взял людей, у которых вера достаточно высокая, чтобы не мешать Его вере. Аминь. И когда Он пришел туда, и вы должны знать одну штуку, очень интересно, что когда Он пришел туда, люди уже плакали, правда? Посмотрите, пожалуйста, 38 стих. Приходил в дом начальника синагоги и видел смятение, и плачущее, и вопиющее громко. И вошедший говорит им, что смущаетесь и плачете, девица не умерла, но спит. Представляете себе, что они подумали? Они подумали, что человек спит, не умерла, спит. Ты что, врач или что ли? Ты даже еще не смотрел на ребенка. So, все видели, что он умер, а ты говоришь, мечтатель какой-то пришел. Не с ним умер, а спит. Теперь слушайте сюда внимательно. Все. Таким образом будет тебя принят мир. Вернее, таким образом будет тебя принят неверующие. Будут тебя принять неверующие. Неверующие всегда будут тебя принять либо как мечтатели, или как ненормального. Согласись с этим, пока не поздно. Вовремя. Алло? Сделай тебе это умозаключение, чтобы это было понятно дело. С самого начала. Чтобы тебя не начал насмущать, когда они начнут тебя называть именно таковыми. Вы слушаете меня? Чтобы тебе не придется смущаться, когда начнут говорить, что ты ненормальный. Ты уже это знал до них.
А то, что они это скажут, как раз я знал, что вы скажете это, видите как? Молодцы. Вы нормально, да? Видите, как точно, как я подумал. Амен? Аллилуйя. Короче, Иисус пришел и говорит им, не спит, не умерла, она спит. Ну что, он тоже с ума сошел, он точно пошел. У него точно что-то поехало. Это очень понятно. И знаете это, потому что Слово Божье говорит, что душевное никогда не поймет духовное. И откройте вообще, чтобы вы знали, чтобы вы могли себе указать, где это написано. И знаете, что это исполнение Слова Божьего, и это правда. 1 Коринфянам 2 главу. 1 Коринфянам 2, 14. 1 послание Коринфянам 2, 14. Слушайте сюда. 2, 14. Душевный человек не принимает того, что от Духа Божия. Вы слушаете? Душевный человек не принимает того, что от Духа Божия. Теперь слушайте, вы от Духа Божьего. У вас, вы знакомы с некоторыми людьми, которые еще душевные, неверующие? У вас есть такие знакомые или родственники? А кто-нибудь из них, есть ли такие, которые вас не принимают? Хорошо, есть ли такие из них, которые вас не понимают? Есть такие? Зачем тогда вы огорчаетесь, когда это происходит? А? Перестали, да? Благословляю. Потому что Библия говорит, что это естественно. Но это же нормально. Раз душевный человек не понимает и не принимает того, что от Духа Божьего. Чего тут удивляться-то? Не принимает и не понимает слава Бога. Я вам скажу, не только неверующие душевные. Видите, тут не написано, что только верующие. Тут написано душевные. Потому что человек может быть верующий и быть душевный. Что такое душевно? Это значит человек, который в основном вадимым своей душой. А что такое души? Это человек, который в основном вадимым своими мыслями. Мыслями или чувствами. Или своей личной волей, не волей Бога, а своей личной, руководствуется своей личной волей. Своими чувствами, как я чувствую, я так и действую. Или как я думаю, я так и поступаю. Вот человек, который так постоянно говорит, не основывается на Слово Божье, не базируется на Духа Святого, вот человек называется душевное. В основном там, так, именно люди в миру, они только так мыслят. Вот. Поэтому они душевные, это естественно. Но есть некоторые, которые уже пришли в церковь. Но еще эта степень еще не перешли. Еще не знаю, как Бога слышат. Как послушаться слову, еще не знаю. То есть такие даже верующие, иногда, которые вас, вроде бы он тоже верующий, а он вас не понимает. Чего тут удивляться? Он душевный человек, все понятно. Он меня не понимает, а что тут все нормально. Аминь. И представляете себе, что случилось? Эти люди, когда Иисус говорит им, что этот человек не мед, и вы знаете, что они делали? 40 стих или 32 стих, что они сосмеялись. Давайте посмотрим там. Так, где она? Короче, 40 стих. Библия говорит, что они смеялись. Насмеялись над Иисусом. Смеялся ли кто-нибудь над вами в последнее время? Было такое, да? Принимайте это как норму. Потому что первое послание Коринфянам 14-15 говорит, душевный человек не принимает того, что от Духа Божия, потому что он посчитает это безумием. И не может разуметь. Алло? Не может разуметь. Что это значит, не может разуметь?
Это значит бесполезно доказывать. Понимаете? Ты даже сам себе самому не можешь доказывать это. Только твой дух это уже принял, и все. Бог говорит, докажи мне Бога. Как ты можешь доказать духовное что-то? Надо это понять в духе. Поэтому не бесполезно доказывать или рассказывать таким людям. И не может разуметь, потому что об этом надо судить духовно. Но духовный судит о всем, а о нем судить никто не может. Мы можем судить то, что будет с ними, потому что мы руководствуемся Духом Божьим и Словом Божьим. И эти люди смеялись над Иисусом. Но в это время Иисус взял только родителей, которые верили, потому что Он уже до этого вкладывал в них что-то. Веру. Только веру. Слушайте сегодня. О чем я проповедую? Только веруй. Только веруй. Бывает положение, ситуации для верующих. И это бывало не столько в наши времена, или это бывает не только в наше время, это бывало в времена Иисуса Христа. Когда человек приходит к Богу, ты становишься ближе к Иисусу, и некоторые положения улучшаются, но есть некоторые положения в твоей жизни, которые будут ухудшаться. Но это ухудшается для того, чтобы Бог мог явить свое чудо. Вы слушаете меня сегодня? Когда этот процесс или это время наступит в твоей жизни, пойми одно, что в это время не время для жалобы. Не время это для рассудки. Не время это для раздумия также. Это есть время для крепкой и твердой веры. Обычно, когда у тебя вещи идут плохо, нехорошо, обстоятельства давят на тебе, окружающие говорят негативные тебе. Как они говорили этой женщине? Не беспокой Иисуса. Иди своими силами что-нибудь попробуй делать. Перестань это делать. Перестань Бога беспокоить. Или все, Бог у тебя не помог, брось все. Видите, когда плохо тебе, когда у тебя идет что-то на спад, дьявол в это время будет что делать, будет посылать людей, которые будут тебе говорить негативные слова. Это имеет одна цель. Чтобы сеять в тебе, во-первых, страх и сомнение. Но ты, поэтому Библия Иисус, когда Он видел это, сразу противодействовал этого всего. Каким образом? В том, что Он разрушал страх и сомнение. И говорит, нет, не бойся! Только веруй! Только веруй! Только веруй! Единственное то, что требует от нас сегодня, только единственное, веруй. Только веруй. Все возможно верующему, только веруй. Только веруй. Только веруй. Только веруй. То есть, в твоей жизни, когда тебе противные обстоятельства, когда окружают тебя люди, говорящие противное или отрицательное, что тебе надо делать? Убегать тому месту, где ты будешь слушать слова веры. Поэтому все у вас должны быть проповеди дома. Проповеди, кассеты, видео, аудио, все должно быть у вас дома. Если у вас есть магнитофон. Если нет молитв, Бог тебя даст. Бог даст девушке сегодня. Бог может тебя также дать. У тебя должен быть проповедь. Везде. Или в тетради, или в конспекте, или где-нибудь. Единственный, и когда все плохо, питай себя как можно больше словом. Корми себя словом веры. Чтобы когда эти негативные слова приходят, чтобы из тебя просто выплеснет слово веры. Чтобы ты мог слушать в это время голос Духа Святого.
very ini boisa. Pada mwisha yeste utebia ni bude materiale внутри, ni bude shivo Бог тебе говорит. Дух Святой всегда проговаривает нам на основании того откровения, которое у нас есть. Он должен быть основанием. Поэтому пытайся, и когда ты чувствуешь, что все плохо или хуже становится, в это время начинай слышать Божье Слово. Убежай в церковь, спи там, если надо. Корми Словом. Меняй обстановку. Это то, что Иисус делал. Обстоятельства все было противно. Иисус сломил атмосферу. Аллилуйя. Ты должен уметь такое делать. Переломить в твою пользу. Аллилуйя. А не падал. И постепенно. Только когда они уже проснулись, я уже такой, я упал. Но когда еще не стало так плохо, ты должен суметь переломить обстановку. Как это делать? Прибегай к слову веры. Слушай, не бойся. Слушай слово веры. Корми твой дух. Тогда ты можешь ходить. И когда люди уже будут смеяться, видите, этот человек сначала принял слова Иисуса. И когда он уже пришел к себе домой, и видя смятение, видите, когда он пришел домой, люди уже плакали там, окружали свой дом, его дом, и плакали, и беспокоились, и так далее. Когда он уже это видел, он уже не беспокоился. Обычно, даже по еврейской традиции, он даже присоединился к ним. И начал плакать и так далее. Но когда он уже, потому что он принял, у него было слово от Иисуса, он уже не мог плакать. Он уже не мог расстраиваться. Он уже был верой подготовленный. Аминь? Так что не жди, чтобы хуже случилось сначала. Вовремя начни менять твою позу, обстановку. Словом Божьим. Словом веры. И тогда его вера не упала, и Бог, и Иисус мог его взять с собой в комнату. И смеялись над ним даже. Что за родители, когда не плачут, когда дочка умирает. Наверное, вы убили ее сами. Вы убили. Но это его не беспокоит. Аминь? То, что люди говорят, уже не беспокоит, потому что он услышал слово Иисуса. Не бойся! Только веруй, только веруй, только веруй, только веруй. В эти дни праздничные, сегодня, завтра, на этой неделе, все только веруй Богу за твое чудо. Чудо есть для тебя. Только веруй, только веруй, только веруй, только веруй. Я вам скажу, некоторые из вас, ваши мужья или дети или что-то, они еще напьются на эти праздники. А те вы молитесь за них. Вот как раз испытание на практике, то, что мы проповедуем. В это время только веруй. Не говори, я молюсь за него, уже 2 месяца, прошлой неделе он был трезвым, а он сегодня запил. Нет, только веруй. Или еще что-то хуже сделай. Аллилуйя! Но конечном итоге, концов, в 42 стихе Библия говорит, что Иисус сказал Талита Куми, или как что-то там написано. Давайте посмотрим. От 41, 42. Девица тут сейчас, 41. И стала, и взяв девицу за руку, Иисус говорит ей, Талифа Куми. Что значит, девица тебе говорю, стань. И время придет, когда ты посмотришь на твою проблему и ты скажи, Талифа Куми. Проблема прекрати во имя Иисуса. Я проговариваю тебя, исчезни во имя Иисуса. И мы будем это делать сегодня. Я хочу, чтобы вы обратились к вашим горям сегодня. Не бойтесь, знаете? И не сомневайтесь. Только веруй. И веруя сегодня, мы будем проговаривать нашим проблемам сегодня. Говори твоим мертвым делам, что Талифа Куми.
Стань! Проснись, возродись, воскресни. И силой воскресения, потому что мы живем в Пасхе. Это неделя воскресения. Аминь. Силой воскресения Иисуса уже действует в церкви, нашей церкви за эти дни. Ты будешь приказывать, пророчествовать своим проблемам, и тали вакууме, и Бог воскреснет их из мертвых. Бог уже воскреснет твой бизнес из мертвой точки. Бог уже воскреснет твою семью из мертвой точки. Бог уже воскреснет твою эмоцию из мертвой точки. Бог уже воскреснет твое здоровье из мертвой точки. Ты пророчествуешь твои проблемы. Ты проговаривай, что я не буду сомневаться, не буду бояться. Я говорю, стань проблема. Прекрати во имя Иисуса. Стань во имя Иисуса. Я приказываю финансам прийти во имя Иисуса. Я проявляю духа неверия из моего дома. Во имя Иисуса. Вера в уста моего мужа. Вера в уста моей дочери. Вера в уста моего сына. Имя Иисуса. Я пророчествую жизнь воскресения. Я не верю, я не боюсь, я смел как лев. Аллилуйя. Я говорю жизнь воскресения. Стань, и ты будешь это делать сейчас во имя Иисуса. Смотри на ситуацию твоей жизни и пророчествуй жизнь. Пророчествуй воскресение. Приказывай проблемы, чтобы они исчезли, чтобы жизнь пришла на место их во имя Иисуса. Это было до смерти Иисуса Христа. И мы живем на неделе воскресения Иисуса Христа, так? Но поймите одно, что даже до воскресения Иисуса Бог, Иисус Христос, использовал той же самой силы воскресения, который Бог использовал, чтобы потом его самого воскресить из мертвых. Он упражнялся этой силой. Это девушку. И эта сила воскресения здесь, в этом зале сегодня, я вам говорю. Поэтому я хочу, чтобы ты взял эту силу воскресения. В течение этих дней, особенно сейчас, когда это помазание здесь, возьми эту силу воскресения и проговори твоей ситуации. Если это у тебя мертвые клетки, мертвое тело, говори, я силой воскресения повелевал жизнь, воскреснись. Молись за твою ситуацию, молись за твои обстоятельства, молись за себя, молись за твою семью. Еле, бобо. За твоя дела, за твою семью, за твою работу. Melele bolo lonto. Shelele bobo lonto. Shelele boko tonto. Ya lele bolonto. Oh. Yelele. Yeah. Oh. Yele bobo bolonto. Life. Power to life. Resurrection power. Sila воскресения. Я призываю силу воскресения. Аллилуйя. Давайте я буду молиться за вас сейчас. Господь, во имя Иисуса, я благодарю Тебя за смерть и за воскресение. Я благодарю Тебя, Бог мой, что есть сила воскресения в Твоей церкви сегодня. И, Господь, этой силой, которой Ты воскресили Иисуса Христа из мертвых, этой силой, которую Ты использовал, воздействовал и воскресил эту девицу с мертвых. Я воздействую сейчас эту силу в жизни наших братьев и сестер, в обстоятельствах,
семейных, финансовых, личных, здоровых. Именем Иисуса Христа я провозглашаю воскресение! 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 Воскресение в семьях! Воскресение в финансах! Воскресение в работах! Воскресение! Воскресение! О! Иисус воскрес! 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 Дух Святой, Ты есть сила воскресения. Я молюсь во имя Иисуса. И я сокрушаю страх в Твоем народе. Я разрушаю силу страха и боязни. Я повелеваю духа страха, именем, который выше всякого имени. Я связываю вас. Я связываю тебя духа страха. И я повелеваю тебя выйти вон из жизни народа Божьего во имя Иисуса Христа. И Господь именем Иисуса, я разрушаю духа неверия и сомнения. Я повелеваю духа неверия, духа сомнения, именем, который выше всякого имени. Я повелеваю тебя, иди уйди вон во имя Иисуса. Вон во имя Иисуса. Вон во имя Иисуса. И Господь, во имя Иисуса, я так молюсь, чтобы сверхъестественная вера, что с тобой это все возможно. Что все возможно верующему. Чтобы эта вера сверхъестественная стала в твоем народе во имя Иисуса Христа. Дух Святой начни двигаться в нашей ситуации. Начни двигаться в наши обстоятельства. Начни двигаться, чтобы воскрешать невозможные обстоятельства, невозможные ситуации, чтобы разрешать во славу Твою.